Здравствуйте, господа. А знаете ли вы, что целую неделю после Пасхи можно позвонить в колокола в любом православном храме? И вам не должны отказать в этом. Сейчас это пойдем и проверим. Так, поднимаемся наверх. Тут не сильно далеко. Кажется, что выше. А. Так. Все время, да? Не часто. Да, ничего.